Хочу пожелать, конечно, Украине победы, держаться от нас подальше всегда. Мы, конечно, не враги вам, те люди, которые здесь стоят, а Россия сегодня враг Украины. И мы горячо желаем как можно меньше жертв. Нам очень больно, что из-за того, что в свое время мы вот как-то прохлопали ушами, что мы не вышли на улицу раньше вышли сейчас и готовы уже не уходить, но это уже положение не изменит. И, конечно, наша вина. И мы будем каяться всю жизнь и платить за это будем всю жизнь. Слава Украине! Здравствуйте, меня зовут Ирина Болдырева. Я искренне поздравляю с праздником, с Днем независимости Украины. Сегодня в вашей истории трудные страницы. Вы боретесь за свою свободу, независимость, целостность Украины. Но правда на вашей стороне. Победа обязательно будет за вами, потому что такой сильный, гордый, мужественный, любящий свою родину народ, он не может не победить. А я от себя лично желаю вот от всей души, от всего сердца, чтобы как можно скорее в каждом вашем доме наступили мир, покой, и еще раз с праздником. Слава Украине! Здравствуйте, меня зовут Бестужев Евгений, я член политсовета регионального Санкт-Петербургского движения «Солидарность». Поздравляю Украину с праздником и желаю победы, чтобы у них все получилось. Они пошли на шаг впереди нас. Если они одержат эту победу, ее одержим вскоре и мы. Здравствуйте, меня зовут Константин Ершов. Я здесь представляю коалицию «Демократический Петербург». Мы регулярно в Петербурге проводим акции в поддержку Украины. Проводили марш мира в сентябре прошлого года и другие акции. Завтра на Невский проспект выйдут с пикетами наши активисты. Мы считаем, что Украина прокладывает путь, в том числе нам, в цивилизованное правовое общество. И наш путь – это западный путь, путь свободы. И все прогрессивно мыслящие люди, которые нас поддерживают и поддержат Украину, все понимают это, что это сейчас мы имеем дело с революцией, ГБ, НКВД и прочих вот этих мерзостей, которые хотят задушить свободу. И они хотят задушить свободу в Украине, потому что она покажет именно путь России вперед к развитию и позволит скинуть эту власть КГБ ненавистному всем свободным людям. Слава Украине! Добрый день! Я выкладач МГУ имени Ломоносова Наталка Муромец. Я витаю всех украинцев, любимые украинцы, с на независимости у вас. Дуже важко вам дається ця незалежність. Дуже багато життя поклали українці, найкращі українці за цю незалежність, але ми пишаємося вами. Ми віримо, що ви переможете, і ви будете для нас завжди зразком. Для нас тим тою цілі, до якої треба. Треба йти, треба нам всім до неї, йти, треба нам зрозуміти. Зрозуміти те все, що ви робите, перемислити своє життя і теж йти до незалежності. Я хочу ще, ще привітати сьогодні: 73-я річниця, визволення Харкова від фашистів. Харків ти вистояв, ти возродився. Україна, ти теж вистояш зараз, ти побідила тоді. Перемогла тоді фашистів. Ти переможеш і зараз те зло, яке на тебе порушилося. Ми віримо в це. Ми за тебе, любі українці. Тримайтеся, ми з вами. Слава Україні. Здравствуйте, меня зовут Азиза Калаева, я врач, и я из Дагестана. Для меня Украина такая же родная, как и Россия, хотя там была всего один раз, ну, как и любая другая страна на постсоветском пространстве. И когда где-то льется кровь, мне бывает очень больно, как сейчас на Украине. Украина сейчас оказалась на переднем крае борьбы за здравый смысл, за свободу, за независимость. Я уверена, что это здравый смысл, как говорится, победит, и и в России тоже будет все хорошо. Слава Украине и слава свободной России. Здравствуйте, меня зовут Ольга Нижникова. Дорогие украинцы, поздравляю вас из Днем государственного флага Украины и с Днем независимости Украины. Сегодня вы, к сожалению, вынуждены вести войну за свою независимость с нашим государством, но вы обязательно победите, потому что правда на вашей стороне. Слава Украине! Здравствуйте, меня зовут Елена Елисеева. Дорогие друзья, украинские братья и сестры, я вас поздравляю с вашим Днем Независимости. Вы единственная наша надежда. Надежда Савченко, конечно, свободу Надежде Савченко. И Башана Аба Би Киев. Иерусалим подождет в следующем году в Киеве. Добрый день. Меня зовут Нина Самохина. Дорогие наши украинские друзья, дорогие мои личные друзья из Киева, из Винницы, из Луцка, сегодня поздравляю вас с Днем Независимости, Днем Незалежности Украины. Хочу сказать, что, к сожалению, не всегда независимость, подлинная независимость рождается вслед за рощерком пера на правительственных документах. Сегодня, в реалиях сегодняшнего дня мы столкнулись с тем, что за независимость надо бороться, идти трудным путем. На этом пути я желаю вам единения сил всей вашей нации, желаю вам мужества. В украинском языке есть прекрасное слово «емкая перемога». Это... Я желаю вам перемочь Выстоять и победить за нашу и вашу свободу с праздником слава Украине! Пусть над Украиной над Украиной всегда будет синее безоблачное небо, и ваши поля будут золотыми и не воспокоень. Спасибо. Здравствуйте! Меня зовут Шклярова Ольга. Я поздравляю Украину с Днем Незалежности. Ну, что я могу пожелать? Тут до меня уже сказали много замечательных и хороших слов. Конечно, я желаю мира в Украине и желаю победы. Победы до да, здравого смысла. И, конечно, то, за что люди выходили на Майдан. Вот. Хочу, чтобы и выборы были честные, чтобы не было коррупции в Украине, чтобы мир был в Украине. Слава Украине. Здравствуйте, меня зовут Ярослав, мне 20 лет, я студент. Поздравляю Украину с Днем Независимости, Днем Флага. Вот, казалось бы, две страны рядом. Вот, и праздники сегодня ваш, да, был праздник флага Украины. Вчера наш. И вот такая вот кошмарная пропасть, бездна. Вот. Я желаю, что? Я желаю диалога вот, всем нам, потому что не все считают так, как считает большинство, так, как считает Путин. Есть очень много ребят порядочных, которые все прекрасно понимают. Вот. И я прошу, наверное, народ Украины вкалывать да, и работать вот обустраивать и отстраивать свою страну, потому что если вы отстроите, если вы заживете, вот тогда и вам будет легче, и у нас быстрее все поймут и все быстрее наладится. Вот солидарность на зажди. Здравствуйте, меня зовут Елена Бресенко. Я поздравляю украинцев с прекрасным праздником независимости. Мы э, очень переживаем за вас, болеем, мы наблюдаем, пока, к сожалению, со стороны, но я думаю, что что все поменяется, нас станет больше, людей уже стало больше и больше, которые начинают просыпаться. И мы очень переживаем за вас. Вы, как уже сказали, наши, наши друзья, которые подошли к этому месту, мы очень надеемся, и вы наша надежда. Всегда с вами. Україна, слава Україні! Доброго дня, Юрій Дейнега. Я вітаю свою батьківщину з Днем Незалежності. Бажаю скорішого миру, перемоги, слава нації.